Масло на питбайке. Что мы сейчас сделаем? Прогреем минут 5. Дальше сольем вот с этого болта масло. И зальем новое масло 800 мл. Мачули 510-240. Полусинтетик. Ну что ж, давайте. Греваю на чуть повышенных оборотах. 1700. Примерно 1800. Вот. Обороты держат. Так, 5 минут пока. Масло. Открыл новое масло, матюль. Вот. Честно говоря, пахнет какой-то свежескошенной травой, каким-то шампунем, какими-то ароматами, в общем, сладкими. Масло, оригинал, не подделка. И здесь вот несколько страничек под этой вот. В общем, вот. Сейчас заливаем. Заливаю последние капельки. Должно браться 800 миллилитров. То есть как раз осталось 200. Все, замена завершена.